どうしたんだろう Олежа, И... вот да же, давайте ты тут как-то не вот позвонить. У тебя первое э, право, как это, первой брачной ночи можешь купить первые фотографии, выставить свою сцену. <связывайся> <связывайся> ну хай. Ну что ж, ты меня называется?

дали на Там запахло, там снег скользко, вот так вот царапин, чтобы перебежать, чтобы их там на Майдане покормить. один, у выбрался, да, а второй буксует и сползает. Он, а он, они же на улице, и Пытает, и плакает, и едут, и так... Игорь, давай в прямой эфир сразу это и говори. Рассказывай. Как ты эти все фотографии свои делал? Давай, давай. Ну это я. Не стесняйся. Это я рассказывал про, про то, что здесь фотографии с, с Майдана самого, да, с Майдана, с Грушевского в основном. Вот. А была у меня мысль еще распечатать несколько, несколько снимков с Анти Майдана. Ну, назовем его так. Просто говорю, есть шикарный снимок, когда ну, и, их же там в периметре держат, мы их зверинцем называли, да. И, значит, ну, им еды не давали, они сами жаловались, там, ну, похлебки какой-то или миску сухой гречки и два куска хлеба, и все. И они есть хотят, а, и... а выйти никак. Там, с одной стороны, спецназ, а с другой стороны, вот, погрубы. Типа. И... и они, чтобы вырваться, ну, пожрать же надо им все-таки. И, и они, значит, карабкаются, грязные все, значит, сползают, это снег же все-таки, там, грязюка вся. И есть кадр такой, один, значит, все-таки выбрался, грязный, а у него в руках на удочке флаг Украины. И он, значит, а второй, значит, ползет, ползет, ползет и спускается. И он ему бросает флаг, и, и за флаг его вытаскивают, за флаг Украины. Ну, то есть, с одной стороны, это как бы так, ну, нехорошо так с символом государства. С другой стороны, и здесь их флаг хоть выручает, хоть кормит их как-то там. Ну, в общем, такое символическое такое, да, Расскажи, просто. какие твои работы э, можешь показать? Да вот, они с той стороны я их сейчас как раз подписываю. Ага. Вот, э, в основном, mm -hmm. в основном mm -hmm. это э, работы mm -hmm. все с улицы Грушевского, mm -hmm. с грушей, как уже говорил. Mm -hmm. вот, э, и большинство из них, ну кроме нескольких, большинство это э, то, как все начиналось 19 декабря крещение огнем у меня был репортаж назывался я первый раз за последние десяток наверное лет не купался в проруби в этот день но, но зато крестился ну, другой стихии получается огнем прям, в самом прямом смысле слова потому что я уже много в репортажах говорил что по журналистам туда вели прицельный огонь но ну, можешь сейчас сказать что в тебя попало ну, я, да, я не знаю, там, гранат 15, наверное, как я их не считал, конечно, но это точно, некоторые из них были достаточно ощутимы для меня или мое здоровье. Вот, ну, как бы, я не, не люблю, я по натуре воин, я не люблю жалеться и там хвастаться шрамами и бабками. Но, ну да, я говорю это для того, чтобы все понимали, что по журналистам и по врачам, которые работали на поле боя, вели прицельный огонь. Потому что, ну вот, да, эти кадры, которые уже облетели, наверное Вот как раз я их получил возле группы медиков Которые, значит, там потерял сознание Я не знаю, был раненый журналист тоже Он упал на, на гранит К нему подбежали три медика Оказывали ему первую помощь И я подумал, это надо, это надо снять Вот, как только я начал бежать У меня полетела первая граната и взорвалась Ну, прямо возле ноги то есть кто кто видел это достаточно сильный взрыв достаточно ну, там пороховой заряд и они еще привязывали камни к гранатам то есть чтобы они разлетали, чтобы чтоб больнее было да. взрывается первое и я машинально на фотоаппарате своем включаю режим видеозаписи чтобы он регистрировал что со мной происходит до того как я сделаю кадр этот я забегаю э, ну, беру кадр и, и прямо, в, есть у меня это уже на видеосъемке, камера работала, закатывается прямо мне в нем ноги, прямо в кадр закатывается еще одна граната и взрывается. Один медик падает, они, значит, это раненого еще одного медика раненого все забирают и эвакуируют оттуда. И, и в этот момент летит еще одна граната, прямо у меня. То есть я скажу, что боевиков в радиусе 70 метров вообще не было, вообще никого не было, я стоял один. Вот, я, ну, она меня добивает, я падаю на колено и придерживаюсь, ну, то есть уже теряю сознание. Подлетает еще одна за одной, две гранаты, одна взрывается, потом еще одна граната. Я доползаю там постамент Лобановскому, знаете, да? И я, значит, там еще фотокор подбегает и за, за куртку меня подтаскивает, говорит, ну держись, брат, давай, давай. И он меня, значит, плечом так держит. Сам снимает, ну надо знать фотографов Сам снимает, локтем меня держит Значит, чтобы я совсем не отключился И тут нам прилетает э, Он так с правой стороны прилетает Одна граната и разрывается прямо у меня на плече э, Мой коллега Падает вообще без чувств Просто лицом в гранит Вот, я еще делаю несколько шагов Меня подхватывает какой-то телеоператор И оттаскивает Этого парня сразу потащили А меня оттаскивают Тоже в группе медиков я когда открываю глаза, ну это контузия была, открываю глаза, и я вижу десяток или пятнадцать камер между, возле себя. И... Ну да, вот этот кадр, который, ну там, поскольку было 15, все, все телекамеры были, они успели это взять, поэтому получился кадр такой, везде вот тыкали. Вот, я тогда помню, почему-то у меня мысль откуда-то в голове, главное не терять сознание. А я тогда уже знал, тогда уже сказали, что Беркут Скорая все останавливает по пути, выволакивает раненых и добивает. Вот, и я, я себе в мозгу, у меня звучала одна команда, главное не терять сознание. И я пытался со всей силы открыть глаза и сфокусироваться. На телекамерах не мог, и повернул голову, и стоит в противогазе, ну, в таком, в маске, такой медик. Что-то мне его лицо таким добрым-добрым показалось. я сфокусировался на нем, ну они там не пырскали чем-то обработали вот но у меня две недели практически после этого правая часть лица вообще не шевелилась мышцы никак ну как парализованные были и правое ухо ну, тоже не слышало очень долго вообще. Ну, сейчас практически, я скажу, на процентов 70 уже восстановилась. Аппаратура не пострадала? Подбегают фотографы после... Э -э -э -э. Ну, вот вопрос фотографа. Подбегают, значит, фотографы после телеператоров. Всех кричат, как, как, здоровье, голова, все, там кровь подлетают фотографы. Аппаратура! Не понимаю, что без аппаратуры кто мы такие. Так не пострадало. Не, слава богу. а 1 декабря кирпичом в тебя же попало. Ну да, тоже старая история. Но у меня еще не было просто каски и бронежилета не было. Да, попало кирпичом, сотрясение мозга было. После этого я лежал дома, Олежек за меня, Алдея Головатенко, переживал, названивал мне каждые полчаса, говорит, иди, гад, иди к врачу, иди к врачу. Ну, а я такой, приехали афганцы наши неженские, там, Ивашин Вячеслав Анатольевич, вот, и говорят, ты что, ты, ты будешь, говорит, вот, жизнь терять, мы твои друзья, говорит, а ты вот так попадаешь. И привезли мне разгрузку, бронежилет и, и каску, я вот с ними Спасибо. не расстаюсь Вы выручили, они мне здорово. Так, будем Отпишу. смотреть на твою фотографию. Да. С той стороны. Я уже жду, как мне звать. Это днем было? Что... Ну это уже, уже, уже темно А потом уже что... зима? Сумерки, я за временем ну, не да, следил, честное слово Вот как раз там бой начался, когда уже солнце садилось, как раз в режимное время фотографы знают Ну это после 19-го уже, да? 19-го 19, И это именно, я про 19 А вы да, именно про да, 19-го, 19 потому я что я, я позже подошёл Я про Майдану, вот, например, Марианы, Харк, где э, э, Беруть купу ну, хочуть викупити фотографії. Так а, там фотографії, які нам присилали, також хочуть викупити. І ми, як громадська організація Молодомократичного альянсу, виступили організаторами такого формату фотосушки, бо це вже не перша фотосушка у нас в Чернігові. Ми проводили ще фотосушку по темі доріг актуально. От і я бачу, там уже дискусія жвава почалася. Ага. Мабуть, це ж таке обговорення тематичної нашої виставки. Да, Дякую. Я на вісімко, але я в країні, коли я не ви прийшли сюди, я не хочу зі маю. Ідіть боженщини, ще й на лупиться. У мене є гідність. Вам нравиться, що за тисячу гривень я працюю і здіймається на ті на цю державу горбачу. Вам нравиться, але я не хочу не хочу

Я буду знати на байбу, що вони діти мають, щоб всі Москві, від Тольтіка, люди, на кольорі, що вони вільно не можуть. Що таке? Я вийшла з кіловіту. Завинського. Росія вийшла за нас. За Майдан такий склад. Що ж немає? Вийшли, Тихо, таке тихе. Тихий протест з зонтиками вже забирають. Де ж та свобода? Да, да, ми хочемо так жити рабами. <поставлено> люди ми не козли, ми не раби. Потрібно зрозуміти. Зачем це лінії? Ми зачети вітаємо. сейчас запорос. А все есть, а, все есть. Да. а все есть они висят тут. Они висят тут. Я не знаю, что это такое. Нагадаємо, у Чернігові зараз у центральному сквері імені Попудренка відбувається фотовиставка робіт, присвячених Євромайдану. На цьому ми завершуємо свою трансляцію. Приходьте, дивіться, приносите свої фотографії. Так, слово чернильскому журналисту Виктории Сидорове. Ці виставки на цій виставці є й мої фото. Також от, наприклад, ось ця моя улюблена, там де е, якась киянка. Ну, можливо, це не киянка, але вона малює революцію саме на Майдані Незалежності. Це я знімала в один з перших днів, і оця також моя. Це одна з перших барикад. Також на вулиці, це не інститутська, це Городецька, напевно, також в Києві, навколо Хрещатика. Я коли це побачила, це була вражена, і от ці фото мені зараз знадобилися. Як взагалі розкажи, виникла ідея провести цю фотовиставку? Це да, починаючи це... з того, як в бібліотеці Короленка, Короленко да, відмовили Це, ли, це ли, дійсно Ігорю доведу... Волошенкіну... заборонили Ігорю Волосянкіну виставляти його фото з саме з майдану у бібліотеці Короленка. Причому цікаво, що це була звітна виставка спілки фотохудожників. Кожен фотохудожник міг представити будь-які свої найкращі на його погляд роботи, і от Ігорю Волосянкіну заборонили саме представляти виставки з Фотографії з майдану цій виставці мене особисто дуже Ну, власне, дуже не те, заборонили, просто ну, зняли йому його фотороботи, тому що та. там да ну можна що заборонили, тому що він же не став би битися правильно за директором бібліотеки. От а мені дуже прикро образливо, тому що ігор дійсно Шо? один. Ну і журналісти, і фотограф, який постраждав, який брав без безпосередню участь у цих подіях. От він мав право, як ніхто інший, виставити ці фото. Ну і тому власне виникла ця ідея зробити відкриту виставку, запросити чернігівських і фотографів, і журналістів, і просто людей, які були на майдані, і в Чернігові, і в Києві. І от ми виставили ці роботи. Сподіваюся, що вони представ, що вони сподобалися нашим чернігівцям. Дякую, дякуємо, дякуємо. Vielen